Я не жду каких-то утешений, Юрий Сенин 2. Я не жду каких-то утешений, светлых дней и внутренних побед. Мир мой полон знаков и видений, старых дум и позабытых бед. Поутру встречает тихий город, светит солнце из его глубин. У меня сегодня мысли ворох, и я брожу по улицам один. Мне сегодня скучно и печально, будто снова горечь прошлых зим разлилась и бьется виртуально, а на дне весенних яблонь дым. Жизнь прошла бессмысленно и глупо, а в итоге помнится лишь снег. И твои обветренные губы, и твои глаза, и звонкий смех.